А вот сюда пицца. Опять видишь. Только включаю. А вот массандра. А это молодой массандра, но мы тут вообще не похож. Видишь? Слушай, а как бы вот во двор такую травку постили. На ну, те газончики на наши. Посеять то и все. А это посеяно? Это рулоны привезли. А, ну вот рулоны. Ну они уже готовые привезли. Ну вот готовые так положить. И... Зачем? Можем посейда вырастить. Потом там коты а это... Сетку положить а Это, это ласточки на гнездо. Это замок ласточки на гнездо. Ты была на ласточке на гнездо? Тополе, Гранская пристань. А, Петра да и Павла нет. Ну, Гранская пристань там отдельно есть. Это храм Силы, которого они расписывают привычные каноны церковной архитектуры. Этот храм был построен в Севастополе в 1843 году в честь Петра и Павла Апостола. А это в Севастополе панорама. Это панорама в Севастополе. Да, или что это? Или диорама? Диорама, это диорама. Сапунгара, 44 год. Вот панорама. Оборона Севастополя 854-855 года. Вон породская церковь. Матросский клуб в Севастополе. Оу. Какой мостик красивый. Вон, Маша и Медведь твои. Иди сюда. Покажу. Иди. Вон и гномики там. Ну, гномики, смотри, какие маленькие. Мухоморов насобирал целую кошелку. Вечером будет варить отвар. Отвар из мухоморов будет вечером варить. Ну, стань возле я тебя сниму. Встань возле гномика какого-нибудь. Хотя по траве, наверное, ходить не надо. Он тебе и Маша, он тебе и медведь. Пошли. Иди, залазь туда по ступенькам, я тебя сниму. Вон там ступенечки с той стороны и беги туда, вот туда. Вон туда. Там ступенечки. По ступенечкам залазь, я тебя сниму. Еще, еще, еще. Иди еще дальше. Видишь? О, давай. Можешь его за нос подергать. Можно за нос его подергать. Скажи ему пип-пип. <свы> Скажи привет, медведь. <свы> привет, медведь. <свы> а тут и панда, вон, видишь? Вон панда, смотри. А вон там лев с кабаном и с сусликом или кто там у них там третий на шее сидит у кабана спускайся помочь тебе сама давай Вот такой парк открыли в Алуште 1 июня 2012 года. Крым в миниатюре. И тут в углу вот такие вот фигуры для детей. Хитрый лис какой-то. Панда. О, это Ульяна. Хряпнулась. Давай руку. Опа. А теперь Лев. Желать. Кто? Это суслик какой-то там. Ну ты лучше должна знать. Ты смотрела этот мультик? Майя, майя, майя. Да. Они сделали, конечно, неплохо. Замечательно. Огородили парк со всех сторон. Все это находится в очень зеленой зоне. Пяти минуты ходьбы от набережной. Короче говоря, в парке. Чего? Ну, залазь туда, к медведю.